Заужика увод оперативон штабом бырд. Республика Шарловак видео башти надо фарсенахашкотта, ураше фалхашкан житам саштарда управление ама, ананиш зинат каккана министрада кущетимам. Министр Хадивак схойте Светлана и нахаштамгашка. На республика и ФЦАХа чараштой шалт плазмой процедура. А подуне он практика куда ОМОН автомой усы процедурой комыш ног коронавируса инфекции нахмау ахадга. Нартакал хананс кауга кушангаржа маражанс плазмотерапия кананан саттаганан куштета. Битарда Вячеслав Бавайзов кота тагды хуш станция кущетам. Яхадак фетта вавр машбарак кота дохтырты хушман калмакашкая адам хуматаджи кайнакашткананс уи. Сегодня приехал в скорую помощь. Насчитал в гараже, если не ошибаюсь, 16 машин. В боксе стояли, они вообще не работали сегодня. На улице еще 4 машины насчитал, которые стояли. То есть из 32 машин на линии было всего 12 машин. А мне в субботу, если вы помните, на совещании, и в пятницу, руководители скорой помощи утверждали, что наладят до понедельника работу скорой помощи так, что они за час будут добираться к больному. А как вы собираетесь наладить, если скорые помощи стоят в гараже, не выезжая? А я предлагаю еще машины вам дополнительно находить и так далее. А машины стоят готовые. Зоабдатта гража монжите шархайт кудым была автокунаражой, от барнон кущите, гананиши маша куштыбнаттай фахауй, бафи пайта Битарта Вячеслав. Если вы не можете решить вопрос, то я сказал вам сегодня как. Мы решаем завтра вопрос. Я сажусь за руль, вы рядом со мной врачом и поедем. И главврач вместе со своим заместителем садится тоже за другую экипаж скорой помощи. И едем обслуживать людей. Я вам не шутки шучу, я вам серьезно говорю. Может, тогда поймете. Вячеслав Николаевич, на завтрашнюю смену с 8 утра у нас уже есть... Сегодня ночью я сказал, сегодня ночью тоже. Людей надо лечить круглосуточно. Вот сейчас их вызывайте, пускай становится сейчас ваш кадровик, вставайте, идите, звоните и вызывайте в скорую помощь. То же самое, Лана Эльбрусовна, идите вы тоже и занимайтесь. И укомплектуйте машины скорой помощи и пусть выезжают на линию. И попробуйте, чтобы в течение часа машины не приезжали. Если будут безответственно относиться, будем наказывать. Вплоть до увольнения с работы. Сейчас такое время, к сожалению.